Итак, здравствуйте. Проблема вот такая у нас. Мотор пробежал всего 4000 после первого ремонта, первый ремонт Приора. Появился, застучала поршневая. Поршневую ставил Автомат, Харьковская. Говорили, типа, она хорошая. Но вы посмотрите, какой люфт. Это вот. Очень большой люфт. Очень большой люфт. Это с учетом того, что мотор еще теплый, а на холодную такие стуки, что просто невыносимые. Вот так. Буду ставить поршневую СТК. По крайней мере, по отзывам, она неплохая. Вот так. Вот он, наш Харьков. И поршня уже, правда, масло не ел. Но нагар. Не, хон есть. 4000. Видно сеточка, да? Он хороший. Вот так. Буду делать.